Значит, все помнят, на чем мы остановились? Мы ввели слой мысли коммуникации. На этом остановились. Давайте поедем дальше. Кто возьмется? Потому что она как-то умудрялась... Женщины, они такие непостоянные. Может, она занималась феминизмом. Занимайся с ними феминизмом, не занимайся. Толку от этого никакого. А вы это делали на каком-то материале таком? Нет, мы делали это медленно, пытаясь вводить схему. То есть долго терзали Свету по поводу самоопределения. Какое у нее как бы есть, какое должно быть, как двигаться, ну и так далее. Поэтому все занятие ушло на слой мысли коммуникации только. Причем коммуникативный акт мы описали, тормознули на встречном движении. Сказали, что нам пока это не надо. Могу я? Давай. Но поскольку прошло 2 недели, то как бы надо восстановить ситуацию. Восстановить ситуацию, ну или создать ее заново, да? То есть самоопределиться, каким-то образом проапеллировать к аудитории. Так, для начала аудитория. Кто был на прошлом введении? Практически все. Так. Понятно ли было вот эта часть? Ну вот еще раз ее повторить, ну в смысле прокрутить. Вот. Я вот пытаюсь помнить стрелочку пунктированную, что она там значит. То есть ты помнишь все, кроме этой стрелочки? Ну, да, я вот сейчас пытаюсь проверить. И как бы смысл помню, но как бы что, как бы брать каждая вот эта, каждая там стрелочка, чего-то, черточка, что-то значит, и я вот как бы вот с отождествлением не помню, что за что. Ну, в общем, я возьму на себя ответственность за введение схемы. Но я сейчас в затруднении, с какой части ее продолжить вводить. Ну, действительно. Ну давай восстановим, да? Итак, Николай, почему стрелочки вот таким образом символизируются 3 линиями? Потому что в сообщении есть там различные сообщения, там 3, идет обращение к человеку, какое-то содержание сообщения, там еще какие-то части. И надо было там сообщение, что говорит, там, или что человек делает этим сообщением. Это понятно. Ну и чего он делает? Ну, у нас в прошлый раз была там ситуация учитель-ученик, такая вот обучение. Это не важно. Ну.
Ну, сейчас речь про схему. То есть, что в схеме символизирует 3 черточки? Вот эти, правильно? Вот это, ну, акт коммуникации, то есть передача. Это передаваемая информация. Как это обобщить? Ну, то есть содержание, то есть Этим содержанием нечто делается. сообщение раскладывается на 3. Ну, как минимум. Избирание это илокутивное, это вот вы этим занимались, да? Ну, грубо говоря, да. Мы не называли это илокутивная диалектическая сила, но в общем мы как бы держались в рамках схемы мыследеятельности. Да? Поэтому соотносили 3 эти линии с 3 уровнями мыследеятельности, слоями мыследеятельности. То есть в своем сообщении мы устанавливаем контакт. Мы работаем, направляем сообщение кому-то, и эта информация содержится в сообщении. Я говорю: Николай, слушай сюда. Да? Или там еще какие-нибудь. Они могут проговариваться, могут не проговариваться, но в любом случае сообщение несет в себе вот эту вот функцию установления коннекта, да? Контакта. Сообщение несет в себе некую мысль. Сообщение несет в себе некое побуждение к действию или характеристику действия и так далее. То есть, что мы делаем сообщением. Да? Мы можем сообщением менять ситуацию, там еще что-то такое и так далее. Поэтому это минимум, который мы фиксируем этими 3 стрелочками, не углубляясь дальше, пока без необходимости. Понятно с этим, да? То есть они символизируют, ну, как бы, если совсем грубо, одна отсылку сюда, одна сюда и одна направление. Да. Да. То есть, когда мы говорим другому человеку, мы вкладываем в это 3 разных, как минимум, 3 разных плана содержательных. Ну и, соответственно, как бы, желательно следить за этим. Вот у меня не всегда получается. Поэтому я скажу что-нибудь умное, а народ обижается. Я, в общем, не собирался его обижать, а он обижается. Почему так происходит? Потому что народ, он по-своему воспринимает это. Потому что то, что говорится, и то, что слышится, принимается. Это не совпадающие между собой вещи. Хотя в том, что принимается, слышится, минимум те же самые 3 плана содержания присутствуют. Это понятно? Отлично. Тогда что непонятно с пунктирной стрелочкой? То есть, просто я думал, что вот вторая стрелка, вот это то, что слышимое, да, вот это слышимое. А что значит это пунктирное одно и второе? Это просто как переход, что ли, показали действие вот это? Я думаю, это передача, ну, как, собственно, ну, там Типа некая трансляция. То есть это говоримое, это слышимое, Да. а тут некая как, ну, как техническая функция трансляции. Всё. По телефону, по воздуху, там, Нет. записать. Нет. Это перевод. Если сообщенное и услышанное не совпадают между собой, между ними надо установить подобие, да, какую-то конгруентность их друг к другу. Непунктирная стрелочка означает всего-навсего
возможность установления подобия между тем, что сообщается, И и слышите. тем, что принимается. И эта возможность существует. И в этом смысле, что оно существует, да, мы знаем, что понимание возможно. Люди могут друг друга понимать. Стрелочка это означает отождествление. То есть, как бы это... Нет, отождествление не может быть. Именно поэтому это две разные стрелочки. Переданное сообщение, принятое сообщение. Между ними может быть установлено отношение подобия, конгруентности, но не совпадения. Мгм. То есть оно может быть на 90%, может. Ну, какая-то степень совпадения. Это может, наверное, быть описано в степенных показателях каких-то, количественных. Но тут гораздо важнее содержательное, а не количественное. Ну, И в принципе эту стрелочку можно начинать описывать пунктирно. И, собственно, например, там, часть гуманитарных технологий относится именно к этой стрелочке. Каким образом мы достигаем конгруентности между сказанным и услышанным? уточни. Если бы мы передавали информацию, если бы это как бы описывало шенноновский мир, то как там, в шенноновском мире, достигается вот эта конгруентность? Чистота канала. Ну, можно проверочный код как бы заложить. Декодер должен быть. Ну, вообще, самое первое, что в шенноновской этой самой парадигме было понято и придумано, дублирование. Ну, Всякие техники. Да? и начинаются всякие техники. Тут, грубо говоря, надо подавить шум, да, выделить сигнал из шума и прочее. Но это все касается точности снятой энтропии. Да? Снятой энтропии, то есть количество информации передано. И всякими вот этими штуками, связанными с выделением сигнала из шума, мы можем добиться того, что если информацию померить в битах, да, то сколько было передано, столько будет принято. Ну или там примерно. Да? Дальше там идет декодирование или восполнение пробелов. Восполнение пробелов в принятой информации достигается за счет того, что мы знаем логику или принципы построения. Да? Ну, если, например, берем грамматику, то там, пропущенная буква, потерянная, она восстанавливается, исходя перебором, например. Да? Или пропущенная буква восстанавливается по правилу. ЖШ пишется с буквой И, поэтому если после Ш идет пробел, потерянные буквы, мы знаем по правилам, какая там должна быть. Ну и так далее. Да? То есть мы можем вообще количественные характеристики соблюсти, а со смыслом что делать? Интерминатик. Ну, в общем, как бы, тут место для ковыряния и разработки разного рода технологий, да, по установлению конгруентности смыслов. Ну вот, собственно, на этом мы остановились.
можно пойти в один из других уровней. Простым логическим. Тут трудно бессодержательно. Кажется, уже ушел в другое слово. Лишний. Дальше двигаться. Ну, с учетом того, что это, если мы рассматриваем схему без привязки к содержанию, то в принципе все равно куда идти, в какой уровень. Ну, нижний или верхний. Иван, там какая заморочка, да? Что мы, в принципе, эрудированы, и как выглядит графически схема мыследеятельности, мы знаем, да? Мгм. Наши проблемы состоят не просто в том, чтобы нарисовать, а в том, чтобы ввести. Ввести, то есть, как это, сделать это неким общим достоянием. Ну, причем общность, общее достояние, оно тоже может быть разное. Какое? Ну, что понятно, что тут что. Ну, если даже воспринимать схему формально, вот которая уже была введена, она задает определенную логику, которая читается по стрелочкам. Что один субъект начинает коммуникацию, второй субъект получает сообщение от первого. И, собственно, дальше, если задаваться вопросом, а что дальше происходит, собственно, в этот момент нам и может понадобиться один из данных уровней для того, чтобы провести герменевтику этого сообщения. В частности, извлечь из него смысл. Сильно не помогает ответить на вопрос, куда двигаться. Возьми, допустим, учебная ситуация. То есть есть как бы учитель, там ученик, и один пытается довести какую-то или смысл, или какое-то действие сделать сообщением, собственно, перейти и там или к верхней, или нижней. Николай, а почему тебе удобно цепляться за ученика и учителя? Ну, первое, что в голову приходит, вроде мы в прошлый раз по этой схеме. Наверное, связано с самоопределением света. Ну, да, я за ту ситуацию цепляюсь. Может, Иван другой что-то совершенно. Ну, я интуитивно, как-то пока не могу объяснить толком. Я бы на месте этого субъекта, принимающего сообщение, в первую очередь перешел бы в уровень чистого мышления. И попытался, задал бы к сообщению некоторые вопросы. Кем это было сказано? К чему это было сказано? Что мне с этим делать? Вот ты вот сейчас там с какой стороны? Ну, это как бы, наверное, мой стиль личный работы с сообщениями. Вот, ну, Такой рефлексивный. сейчас стоишь у доски, ты сейчас слева или справа себе? Вот ты на схеме. Когда я пытаюсь ввести схему, я когда я сам себе спрашиваю, а что мне дальше делать, я вроде тут. Так, а первое где ты ткнул? Сначала тут. Ну, когда ввожу схему, я отсюда. Будьте раз. Что не так?
с этим. А доска у тебя где? Доска. Вообще, когда я ввожу схему, Здесь. да, то я стою у доски. И на этой доске у меня есть две позиции. Как только я влезу в одну из позиций, я попал. Иван. Но ведь как это, то, что вы у доски, это же не значит, что перпендикулярно еще одна схема не работает. Если вы вводите схему, то вы же коммуницируете с нами. Вы же не только с доской То, коммуницируете. что я делаю в данный момент, как бы, может быть описано схемой мысли деятельности. Она в этом смысле аутопоэтична. Ну да, и поэтому Иван и помещает себя. Но когда я работаю со схемой, я ввожу схему, я не могу влезть в одну из позиций. Я должен занимать рефлексивную позицию по отношению к этому. Я у доски рисую мир. Я и мир. Я демиург. Творец. Ну, как вариант. Ну, то есть это тогда А иначе, метафизическая позиция. правильно? Иван, иначе схему не введешь. Более того, я еще тормозну. Да? Вот ты произнес чуть выше слово «начало коммуникации». А вообще-то начало здесь несущественно. Продолжаем. Это вырезанный акт коммуникации. Начало, конец, где-то там и так далее. Схема структурная пока. Вот понимаете, например, скажем, вот Витень там, помните на рефлексии, да, Витень Лазбух. А что это за схемотехника такая? Я вот там электрик. Да? Вот там схема, вот там схемотехника. А тут что? Вообще то же самое. И тут. А? Мы рисуем, например. Где тут начало, где конец? М? Сами определим, где начало. Это вы закольцевали схему. Ну, она закольцована, конечно. И, в общем, ладно, я ее могу разорвать. Я выключатель поставил. Где начинается схема? Куда же течет? Тут та схема Понимаете, как бы, вот схема структурная, да, и схема, которую мы юзаем как процессуальную. Да? Ну, как процессы, течет что-то там и так далее. Да? Мы сначала должны разобраться со структурной схемой, а потом начинать рассказывать. Рассказывать, да, куда что потечет, двигать пальчиком по схеме. Но опять же, мы двигаем пальчиком по схеме, исходя из того, что она лежит у нас на доске. Если мы говорим о сообщении, да, то стрелочка вроде указывает нам на это. Да? Ну тогда мы говорим, ага, идет сообщение, и сообщение это процесс. Да? Тогда у него есть начало и конец. Но мы можем эту же как бы структурную часть рассмотреть в процессе понимания. Тогда где понимание? На ком лежит ответственность за понимание? Кто начинает понимание? Это примерно как с этим самым, с током, да, который течет, от чего там, от плюса к минусу, да, или наоборот. Но это абстракция, да, никуда он не течет. Так же и здесь. Сообщение, если мы абстрагируем до сообщения, сообщение течет так, а понимание это течет вот так. Поэтому
начало и конец, а это уже попытка интерпретации схемы, которая нарисована. Но теперь, Иван, ты ведь знаешь, что на схеме, на графической изображенной схеме внизу и вверху слой коммуникации, да? А если я тебе скажу следующее? Я цепляюсь за твой вопрос, который был задан мне, ну, из аудитории, да. Ты спросил, отсылаясь к прошлой нашей рефлексивной, университетскому семинару, да, рефлексивному. И ты спрашивал меня, вот вы сказали, что, работаете в схеме мыследеятельности. Да. С удивлением ты спросил. Для меня это каким-то образом вызывает к жизни аудиторию. Я тебе тогда рассказывал. Ну, конечно, Иван. Конечно. И вот недостающая у нас есть схема мыследеятельности, да, в которой нарисована схема мысли коммуникации только, да, пока. А теперь, что там и что там? И вот я бы сказал так. Я могу начать с базовой ортогональной оргдеятельностной схемы. Если мы понимаем, что в мысли коммуникации идет связка, комплекс содержаний в одном сообщении, да, отсылающих нас сюда, ну и, собственно, как это, сама коммуникативная часть, как бы. А у нас есть объектно-онтологическая схема, организационно-деятельностная схема, это плоскость. И тогда я говорю, ведь в этом сообщении, как бы, да, у нас увязываются обе эти плоскости. То есть мы онтологическое можем туда отнести, а вот деятельностная сюда. И это у нас уже схвачено, эти ортогонали, схвачены вот этими стрелочками. Понятно, почему теперь собирает, схема мыследеятельности собирает, ну, во всяком случае, снимает и включает в себя деятельностную схему. И теперь, они ведь оргдеятельностная доска и онтологическая доска в принципе равноправны между собой вот в самой ортогональной схеме. Да? И мы стоим как баран, не баран, а кто там был? Осел у Буридана, да? Стоим, и две равноправных доски у нас, или две охапки сена. Как мы можем выбрать из них? Вот Буриданов осел, он умирал между двумя хапками сена, которые на равном расстоянии от его глаз. Но мы-то не ослы, блин. Как мы выбираем между равноправными совершенно действительностями, да, или реальностями? Случайным образом. Или... Блин, это вы, программисты, все делаете случайно. Мы гуманитарии. Не можем полагаться на случай. Мы делаем, как придет в голову прямо сейчас. Вот террас. Ну давайте, коллективный Проголосуем. мозговой штурм. Давайте, какие еще есть идеи? Самоопределение слова слышали такое? Да. И тогда на месте Ивана, который стоит как Буриданов Иван, между двумя равноправными возможностями, чтобы пойти по одному из путей, да, можно кинуть монетку, он предлагал. В принципе, как бы, если лень самоопределяться, и ты еще к тому же учитель, например, тебе все равно, на самом деле ты ни хрена не делаешь, кроме как впендюриваешь чего-то этим самым неразумным ученикам, да? То тогда ты поступаешь так, как я рассказывал, тебя ж не было. Я на этом же занятии рассказывал про ребенка, который считал птичек, да, которые улетели, сколько осталось. Дядя, надо же что-то начинать. Да, да? сколько-нибудь.
сколько-нибудь возьмем, так, то есть так и здесь. Надо же что-то начинать. Но мы декларируем равенство, да? Начнем с этого. Як там это, маечки у нас были, Адам Глобус там цитировался, или Сыс, коли не ведаешь, чего почать. Ніколи не ведаєш. А що Що це почати. Там почну з родини, з її обов'язані почати. Ну, вот. Коли пытаешься, С чего с чего почать? почать? Почну з родини. Почни с организационно-деятельностной доски. Свиньи обязаны почать. И наоборот. Что-нибудь такое придумай, и это будет вообще дидактический прием. Лохи ученики, правда, подумают, что так и надо начинать. Но ты-то знаешь, что, в общем, просто с чего-то надо начинать. Ну, я почти так и пошел, говорит, что ну, мне нравится начинать сверху, в силу своей рефлексивности. Хотя лучше бы, конечно, самоопределяться всем. Тогда начнем сверху. Это В силу своей самоопределенности. это симуляция самоопределения. Ну, есть же, как это, заповедь, что основание для того, что есть, то, что должно, должное Что там? лежит в сфере мышления. В смысле, понимаешь, как бы, там ведь не просто мышление, да? Опять же, мы Ну, оно помним, так называется. мы помним схему мыследеятельности в ее зарисовке, да? И помним, что там стоит вот такая вот буквочка М, приставочкой ЧМ. А здесь что буква М означает? Мысль коммуникации. А здесь действование. Все это схема МД, мыследеятельности. Здесь буквочка Д маленькая, мыследействование. Но мысль М есть во всех трех слоях. Так где мышление? Везде. А здесь только чистое мышление. А чистое мышление Отстирано. говно на пол. Отстиранная. Потому что у нас культурная политика, схема ортогонали деятельности дополняется схемой прагматики. А прагматика – это такая хрень, которая позволяет нам произвольно, не случайно, но произвольно назначать одну из этих досок, главной, первой, основной, назначать. А поскольку мышление законодательствует и мышление составляет собой долженствование, то это все мышление в мыследеятельности, а не только чистое мышление. Вот в эпоху науки, там чистое мышление. Науки, философии, там чистое мышление было основным, да, главным. Но уже инженерия, наука занимается познанием. В поиске истины она узнает. А девиз инженера – знать, чтобы делать. Чтобы делать. Ну вот примерно очень красиво, хоть и не инженер, да, в первой серии этого Шерлока Холмса, Шерлок Холмс это формулировал, когда ему Ватсон говорит, что ну, вот Коперник это самое, Земля вращается вокруг Солнца, на что Шерлок Холмс говорит, да, правда. Тот удивляется в свою очередь, вы что, не знали этого? А как же Коперник, а это самое в школе, все учат, ну, может быть и учат, но поскольку это знание мне не нужно, то я его, в общем, забыл. Да? Поэтому Шерлоку Холмсу было нужно много знать.
но знать, чтобы делать что-то. Ну. Также инженеру, также, в общем, гуманитарному технологу, также культурному политику. Поэтому ты можешь начать сверху, ради Бога. Только никогда не говори, что это потому что долженствование, ну там это самое. Долженствование может быть в любом месте. Кушайте, хотели, кушайте. Продолжим. Проверка. Верхний уровень трагически разделен. На две непроникающие части. Я, это самое, знаете, когда в телевизоре для глухонемых иногда передачи показывают, там сурдопереводчик, да? Вот когда Иван это говорит, я делаю страшные глаза, трагически разделенный. Если сам не сделаешь трагический глаз страшно, то никто не поверит. Так, полдела сделали, разделили. Нет, ну смотри, если бы ты действительно сделал страшные глаза и сообщил очень важную вещь аудитории, аудитория должна была бы как-то на это отреагировать. Да. Реагирует. Да ладно. Сделать грустные глаза. А что же такое помещается в чистом мышлении, что является трагически разделенным? Если мы знаем из другой схемы трансляции культуры воспроизводства деятельности, что план чистого мышления, он общий. Это не мои индивидуальные мысли, а как бы в культуре присутствует. Что ж там разделено? Там же, если мне не изменяет память, не план чистого мышления, схема. Там культура, да. Ну там идеи, всякие там знаки, содержание, нормы. А у тебя что в чистом мышлении тогда? А у меня в чистом мышлении только то, что доступно данному субъекту. в силу его Иван, давай медленно. Вот как в прошлый раз мы медленно двигаемся и так далее. Поскольку вы здесь все-таки только прикидываетесь там учениками, да, ничего не знающими, что-то знают, но тоже, хреново владеют этим всем, да? Давайте подумаем, а каков был статус того, что сейчас Иван сделал, проведя вот эту вот трагическую вертикаль. Что это он сделал? Что это такое было? Это было какое-то трагическое событие. Ну, это я попытался придать этому трагически. Предположим, так оно и было. Ну, ладно, трагически, весело. Но что это было? Каков статус вот этого вот действия на доске? Ой, какой статус? Какой смысл? Ну, например, коллеги, само собой разумеется, да, что вот эта часть схемы мыследеятельности трагически разделена на две части. Раз. Или, коллеги, давайте примем, положим, да, что в схеме мыследеятельности верхний слой, в отличие от открытого, прозрачного, хотя и не, как это, с неприятностями, да, половинки схемы в слое мыслекоммуникации, верхний слой разделен на две части. Здесь в этом смысле как раз трагически, наверное, то, что нужное слово, потому что мы не можем предположить то, что оно так и есть. Сейчас, Николай, значит, смотри, вот первый вариант мой был, да? Очевидно, что разделен на две части, да? Или давайте примем, положим, или предположим, да?
что он разделен на две части. Чувствуешь разницу, Да, да? да. Мы можем сказать, что очевидно, что первый вариант можем избрать? И не первый, не второй, по-моему. Ну вот второй как раз может. В силу произвольности выбора Иваном верхней части, он может туда постулировать что-то. Запостулировать. Да? И мы тогда можем относиться к этому, вот к этой черте вертикально восстановленной, как к постулату. Или аксиоме, там, или еще что-нибудь. Но лучше как к постулату. Да? Потому что к аксиоме вопросов нет. Да? Но аксиома, в принципе, тоже каким-то образом апеллирует к очевидности. Но очевидности никакой нету в этой вертикали и в этом делении. Пока нет. Если бы он начинал вводить схему чистого мышления или слой чистого мышления как-то иначе, возможно, там появилась бы очевидность. Но сейчас, когда ничего еще в слое чистого мышления нет, кроме этой вертикали, трагически появившейся там, никакой очевидности быть не может. Поэтому позволительно только запостулировать ее. Но как только ты запостулировал, Будет добро объяснить. конечно, конечно. Я просто как бы восстановил из прошлых там, лекций или прочего вот это, почему вот эта трагическая такая линия, поэтому мне как бы все понятно, у меня возник этот вопрос. А вообще, да, вопрос. Ну, то есть правильнее сказать, предположим, что верхний уровень разделен на две части. Да. И после чего, если как Зачем тебе это предположить? постулируем, то тогда объясни, а если предположим, тогда аргументируй. Да? У тебя открывается возможность вводить там дополнительные какую-то еще херню рисовать в этом деле. Ну а теперь уже ясна задача, да? Либо доказывай, либо аргументируй, либо объясняй. 3 разных действия можешь совершать. Сначала, конечно, было бы, наверное, проще. Что сначала Ну, если бы я полностью сначала говорил, я бы, наверное, как-то по-другому это все делал, потому что я как-то уже являюсь немножко заложником Ну да. того, что уже есть. Но это, кстати, это трагическая ситуация каждого из нас. Мы все, да, не творим мир сначала. Мы все подключились к Божьему творению этого мира на отдельных этапах. Хорошо. Предположим, верхний слой разделен на две части. Таким образом, что левая часть является абсолютно доступна этому субъекту, правая часть этому субъекту. Но между ними нет никакого взаимодействия. Похоже там, правда. Ну, Иван, смотри, ты ведь перед тем, как выйти к доске, ну и даже уже когда вышел, да, ты восстанавливал, на чем мы остановились в прошлый раз. Да? И мы это даже вкратце рассказали. И вот когда ты решаешь задачу, а задачу ты выбираешь, вот, какую тебе решать задачу, объяснять, доказывать, аргументировать, да? Что ты такое делаешь. Доказывать можно исключительно геометрически, ну, абстрактно, да, работает исключительно в чистом мышлении, и тогда плевать на то, что знает или не знает аудитория. При введении схемы это не самый лучший способ. Это в геометрии хороший способ. При таких случаях не очень. Аргументировать и объяснять надо обязательно учитывать то, что знает аудитория. А она уже знает. Она уже знает, что существует вот эта вот трагическая херня. Да, что сообщается одно, а понимается другое. И тогда ты, апеллируя к аудитории, мог бы сказать: ребята,
Вот эту штуку, вертикаль, я провел, постулировав ее. А сейчас, когда мы помним, что такая вертикаль существует, я вам объясню, почему происходит вот эта вот хрень. Через схему, через слой мысли, чистого мышления. Можешь? Ну, Итак, мы находимся в точке, когда у нас появилась эта черта, и я собираюсь объяснить, как так получается, что то, что говорится одним субъектом, то, что понимается другим, отличается. Поскольку содержание сообщения имеет в себе составляющую, которая подсылает к слою чистого мышления, то это значит, что данный субъект берет нечто из слоя чистого мышления, помещает его в сообщение и пробует передать другому субъекту. А другой субъект пытается интерпретировать это содержание, исходя из содержания своего слушай, Иван, у тебя вообще включена такая функция интеллектуальная, как память? Да. Ну, хорошо. Она иногда сбоит, но полезная функция. Ты говорил, что смотрел видео, да? Да, ну вот, поскольку это было давно. А я тебе напомню такой эпизод. Стоим мы со Светой Ермакович у доски, и я ее передразниваю. Передразниваю, глядя в потолок, рассказываю, как она работает с экраном. Помнишь такой эпизод? Такой был. Помните такой эпизод? Ну, у нас ты смотрел на доску. Ну да, она куда-то там смотрела. Да, она разговаривала, но Смотрел на экран. взгляд у нее где-то там. Понимаешь? Помнишь этот эпизод? Вот. Он, по-моему, очень здесь, кстати, и важен. Когда Светлана вводит схему, она делает сообщения, сбрасывает некие сообщения. Эти сообщения, конечно же, в структурной схеме включают в себя 3 плана содержания. Но когда она размышляет интенсивно, она не работает с планом установления контакта, да, с деятельностью и так далее. Она ковыряется у себя в сознании. Она редуцирует мысль до ковыряния со своим табло сознания. Мы его называем экраном. Работает с экраном. Теперь внутренний голос Ивана говорит моими устами. Итак, коллеги, вы помните Светлану Ермакович? Она вам что-то говорила. Говорила в этом месте, улетев куда-то от нас с вами, работая со своим экраном.
я вот эту удвоенную Светлану Ермакович вам здесь нарисую. Она как бы говорит нам, и как бы она там в своем чистом мышлении находится. Я ее удвоил. Но не просто удвоил, как бы, да? Вот позиция, она вроде что-то говорит, а голова ее, там, сознание ее где-то там, отдельно, помните? Ее надо выдернуть было. Блин, посмотри на Шуркевича, Светлана. Он же ни хрена не понимает в этот момент. Это, с экрана сошла, блин, это самое. И на Шуркевича, например, смотрит. Или на меня. Поэтому я имею право удвоить ее. Но я не просто ее удвоил. Я еще материально наполнил чистое мышление особой хренью. Это не доска. Экран, блок, табло сознания. Понимаете, табло сознания – это не мышление. Это в чистом мышлении, в пространстве чистого мышления, есть такая позиция, в которой человек как бы отрешен от ситуации и уперт в свое табло сознания. Подсказка понятна? Где же второй шаг, да. Сударь, мое согласие. Быстренько второго все. Пока не началось. Да. Ситуация симметричная. Что значит симметрично? Это тоже уперт. Так это самое. Это копия того, что слева, или того, что снизу? Того сознания чье? Это не копия, это такая же позиция для работы с таблом сознания. Чья? Вот этого субъекта. Нижний. Ну, то есть вот этот субъект, он удваивается. То есть тут он слушающий, а тут он работающий с таблом своего сознания. Все? Смотри, пальчиком водить можно. Итак, Светлана Ермакович говорит А. Николай Шуркевич слышит Б. Почему? Потому что Светлана Ермакович считала ту часть своей стрелочки, в которой как бы с ее точки зрения размещается высокая, чистая, светлая мысль, считала со своего табло сознания. Кто-нибудь видел ее табло сознания? Блин, я же пальчиком показывал вам. Посмотрите видео. Стоит и видно, как ее глаза направлены куда-то, вдаль, взгляд расфокусирован, вдаль, вверх там, и так далее. Мы его не видим, но он есть. Ну, знаю, что он есть. Но фокус состоит в том, что он не виден. Она работает со своим табло сознания, которое нам никому не дано. Что делает Николай Шуркевич? Он списывает то, что он слышит, со своего табло сознания. Он также слышит. Она вот так говорит, там уставившись в потолок, а он также слышит. Они работают каждый со своим табло сознания. Но связь-то между ними, вот она. А вот то, что у них, с их табло сознания друг для друга не дано, вот это и означает твоя вертикаль. Если бы у них был мелофон, Вот если бы был мелофон, мы бы непосредственно проникли в сознание Шуркевича и вложили в него мысль Светланы Ермакович. Это пропала условность коммуникации. Чистую мысль. Ну, чисто. Рафинированную. Понятно. Остальным понятно ли? Эмпатия есть?
Не переживай, пойдем вниз. Там нужно Считал Николай с чего-то со своего экрана и обиделся. брошу стулом сейчас. Так, Давай, хорошо, потопчемся. Потопчемся. Нет, ну правда. Ну, коллеги, понятно ли, что тогда, когда мы здесь рисуем, да, вот чистая мысль, казалось бы, высокая, чистая, светлая, что-то там и так далее. Но ведь это же редуцированная мысль. мысль изреченная. Чистая – это не значит хорошо. Потому что сообщалась-то грязная мысль. Что значит грязная? Это увязанные в пучок несколько уровней содержания. А мы сейчас разобрали трагическую ситуацию только с частью, да? С частью. Целостной мыслью. Еще же это, опускаясь в внешний слой, это ведь один субъект что-то передает другому сообщение, у него какие-то же мотивы есть, наверное, что он хочет этим делать. Он не просто же обмен мыслями ради обмена мыслями. А на этой схеме вот то, что говорит Николай, цели покладаются? Ну давай рассуждать. На какой схеме? Ну вот у нас уже есть два слоя. На той, что уже введена, да? Да. Ну давай попробуем рассуждать тогда. Где цели? Тут могут размещаться. И какие? Ну, цель может быть коммуникационная, то есть, чтобы услышали. Это как бабушки вот, на скамейках. Ну, Типа, Николай, ты меня слышишь? Да. Ну тут лучше всего указкой вбивать или там, не знаю, еще как-нибудь. Да, может быть такая цель. Вот. А может быть понимательная. То есть, или как-то там. Ты можешь хотеть засунуть что-нибудь в наше сознание. Да. А, как это свидетели Иеговы тогда получается. Поместите. Почему свидетели? Они пытаются поместить. Схему, может, хочу полезную. Она же лучше, чем у Иеговы. Ну, кто знает. Они тоже что-то, какие-то схемы хотят поместить. Да, но Они практикой берут. Без понятия, чем они берут. Так, а при чем тут свидетели Иеговы? Я не понял. это так отвлечение. Как мне показалось, вот, поместить что-то в сознание, и свидетели Иеговы, они тоже пытаются вот, в чужое Остальные сознание. тоже пытаются. А вы вообще разговаривали всерьез когда-нибудь со свидетелями Иеговы? Было дело. Ну и как? Чего они от вас хотели? Обратить в свою веру. Точно. Может, есть Вовлечь в деятельность свою. Они рассказывали, что вообще спасутся и избранные 120 тысяч человек. Ну, новичкам они это обычно не говорят. 20 тысяч. Врут, значит, сволочи. Там точное число есть 120 Ну тысяч. да. Ну да. 120 тысяч. Всего лишь. И нахрена, блин? Да? Гергулевича включать в эти 120 тысяч. Да, там уже все занято. Конкуренция. Ну, вот я... Нет, подожди сейчас. Я же как бы со свидетелями Иеговы всерьез разбираюсь. Они действуют по той же схеме. Да? Ну, как? Ну только как, понять это надо. И вот смотри, 120 тысяч избранных есть. И они, как это, с 1800 там какого-то 40-го года, я не помню какой точно, когда они появились, эти свидетели Иеговы, насчитали 120 тысяч, вычислили дату конца света, и ждут. И стали ждать. Да?
При этом некоторые были уверены, что они входят в эти 120 тысяч, а остальные чего делают? И вот теперь приходят ко мне свидетели Иеговы. Я оказываюсь в позиции Иргулевича. Да? Они мне впендюривают эту всю херню. А я, как Иргулевич, тоже эрудированный. Ну, понимаю про 120 тысяч и говорю: ребята, что вы ко мне пристали? Вы мне ксиву дадите, что я вхожу в 120 тысяч? Они говорят: ну ксиву не даем. А я что должен с этим делать, блин? Зачем мне это все знать, барахло, которое вы мне рассказали? Они так мне говорят: а вдруг ты все-таки входишь? Вот я, например, не вхожу, мне что же ксивы нету? Но я тебе сообщаю, может, как раз тебе это сообщить. Мое предназначение в жизни не входить в 120 тысяч спасенных, а просто сообщить тебе, чтобы ты спасся. Может такое быть? Может, и маловероятно. Практически невозможность маловероятных событий. То есть, Не, ну это же- Если бы вы разговаривали с ними нормально, со свидетелями Иеговы, то вы бы обязаны были задать такие вопросы, как я задаю. Поставили бы их в тупик. Но мне сейчас важно другое. Итак, разнесем все, что мы услышали в этом разговоре свидетелей Иеговы с Иргулевичем. 120 тысяч, это что такое? Сознание. Это чистая, безосновательная мысль, которая пришла их проповеднику. Кто там первый был? Джонсон какой-то? Джонс? Да? Смит? Хенри. Ну, какой-то там парень, короче. Он это придумал, и это была его чистая мысль, списанная с небес, там, куда он смотрел, там, что там у него в табло сознания было. Да? Они нам ее сообщают. И вот если бы все происходило вот так вот, ну, сообщили вы мне про 120 тысяч, ко мне какое это имеет отношение? Вот мы пока работаем с этой частью схемы, да, это абсолютно бредовое, ничего не значащее знание. Я тут при чем? Они, наверное, хотят определенного поведения. А где тут поведение? Ну, да, нам нужен следующий уровень. О! Тут отлетевший чувак. О, 120 тысяч. Конец света. Апокалипсис. Витает в чистом мышлении, в облаках. Приходит любой другой дурак, кришнаит к вам, адвентист седьмого дня, там, не знаю, харизмат, еще кто-нибудь, магометанин. Да? Но с магометанином гораздо проще. Он что предлагает? Гурий. Обрезать он тебя предложит. Хочешь спастись? У нас на 1000 не считают. Все могут спастись. Но для начала обрезать. Ну где в чистом мышлении же не обрежешься? Надо спускаться ниже пояса. Да. Ну, спускаясь вниз, мы там, подозреваю, опять вынуждены сделать ту же операцию. Предположим, что... Не, подожди. Вот смотри, мы же начинали говорить опять, память у тебя работает. Да. Про что мы начинали говорить сейчас на этом отрезке времени, когда у нас появились в собеседниках свидетели Иеговы? Что они... Про цели. Да, про хотят цели. что-то. Да. Про цели. И мы поняли, что, как только возникает категория, идея цели, нам этой схемы не хватает. Вот теперь пришли от этого дефицита, от этой нехватки. И я б теперь сейчас не советовал вертикали строить. Сначала. В смысле, начинать с этого.
Потому что опять у тебя будет, знаешь, как бы допущений в доказательствах, в введениях схем как бы не должно быть слишком много. Иначе все будет в чистом мышлении. Все допущение на допущение, и допущением погоняет. Значит, в смысле коммуникации. У нас там есть тоже в сообщении стрелочка, относящаяся к действию. Мы чего-то там хотим побудить. Да. Смотри, Иван, вот то рассуждение, которое мы провели с заданным вопросом тобой про цели, а потом на примере свидетелей Иеговы, мы вышли на дефицит, да, схемы. Мы вышли, что схемы вот в том виде, который есть, не хватает для того, чтобы понять некоторые вещи. Это вызывает в жизни как бы, да, введение еще какого-то слоя. Да. А у нас есть куда развиваться. У нас, опять же, мы уже раньше поняли там, про эти вещи. Да? Вот. Значит, ну, туда теперь надо что-то положить. Место вроде есть, оно вызвано к жизни, но теперь туда что-то надо покласть. Связанное с целью. Потому что цели у нас появились естественным образом в ходе разговора. Мы их не придумывали, да? Они возникли. Произведя рассуждение про цели, мы поняли, что место для целей должно быть, его пока нет. Значит, мы двигаемся теперь уже не произвольно, мы двигаемся логично, последовательно. И как-то надо класть цели. Есть куда, значит, надо придумать как. Ну, если вспоминать наши ранние занятия по введению схем, мы понятие цели долго обсуждали на схеме акта деятельности. И акт деятельности очень хорошо подходит для слоя мыследеятельности. Ну, конечно, конечно. Они ведь говорят Ергулевичу: парень, мы не знаем, ходишь ты в 120 тысяч или не ходишь. Да? Ну, а вдруг? И если ты предпримешь некоторые действия, принесешь нам десятину, да? Вот мы посмотрим. Делай раз, делай два. Еще одна связь с сообщением – это то действие, которое хочет произвести субъект, находящийся в левой части. Можно ли сказать, что ты утроил Светлану Ермакович? Да, точно. Расстроение, да? Хорошо. Но тогда покажи, куда цели кладутся в этом месте. Ты уже чем-то наполнил нижний слой мыследействования. Давай теперь как бы цели, где они там лежат, и, соответственно, дальше мы их оттуда можем брать. Ну вот, где лежат цели, мы когда вводили эту схему акта деятельности, там был довольно большой заруб по поводу распределенности цели. И она в цели распределена по этой схеме, по большому счету. Ну, распределена, так распределена, давай распределять. Она находится в как эта штука называется? В табле сознания еще одно. Ну хорошо, тогда, если ты тыкаешь сюда, я бы начал не с этого. Я бы начал с того, что цель в определенном смысле может совпадать с продуктом деятельности. Да? Вот материал,
надо превратить в некий продукт. Продукт – это истинно бытие цели, грубо говоря. Да? Да. Надо сварить кофе. Вот сваренный кофе, полученный продукт, был целью всего действия. Включение машины, там, перемалывание и так далее, разбавление молоком и прочее. Но, чтобы знать, как получить продукт, мы эту цель должны сюда поместить каким-то образом, да? То есть знать как. Но как только мы знаем как, мы тогда понимаем, что наше табло сознания, нарисованное здесь и здесь, две большие разницы. Аудитория безмолвствует, потому что все понятно или все непонятно? Все интересно. А с другой стороны, тоже такой же, вот именно с правой стороны, тоже есть какие-то мотивы, через актом деятельности описывается. Ну, продолжая логически рассуждать, что если у нас один субъект расстраивается, то и второй субъект также расстраивается и также обладает некой своей деятельностью. Стоп. Нет? Логично предположить. Но тогда у тебя будет проблема с дальнейшим разворачиванием этой схемы. Если ты нарисуешь под вторым субъектом, или там во второй половинкой схемы мыследеятельности, точно такую же схему акта деятельности. Насколько я помню, она там не точно такая же. Ну вот, то есть, понятно, что как бы тогда, да, что деятельность, которая является местом целей для того, кто что-то говорил, для этой половинки, может типологически, принципиально не совпадать с деятельностью другого субъекта. В конце концов, у него может отсутствовать деятельность. Ну, вот в нашей галдонской парадигме деятельности подхода это почти невозможно. Другое дело, что сейчас как бы с игровым подходом можно и согласиться с этим. Да, у него может отсутствовать деятельность. Там не про совпадение деятельности, а про совпадение формул описания, ну, схемы описания деятельности. Возьму. Да. Там слой мыследействования, да? Мы его, когда вводим, ну, он может по нас по-разному вводиться. Логика введения нас ведет. Да? Мы вышли на него в поисках целей. Мы вышли на слой мыследействования в поисках целей. Теперь мы помним это, и раз уж мы двигаемся по этому пути, ну, как бы мы должны придерживаться логики движения. Ну, типа как? Odpowiedно мы того, кто проводит коммуникацию, ну, необходимо задавать форму описания деятельности ничего. Нет, мы схему сдаем. Ну, схему описання діяльності. Тобто вона може описуватися як акт діяльності, який здає, а може описуватися як там по-іншому. Ну да. И описание этой схемы вытекает из задачи того, кто заявлен находится. Не. Задачи мы покуль малюем онтологичную схему мыследейности. Онтологичную. А что уже там робить и як використовувати, это інша справа. Я просто скажу про то, что мы же зараз розглядаємо, что повинно справа стоять. Мы те, кто вводим схему. Да.
Так, і питання тим, ну, а я що хочу сказати, скажу, там, в принципі, може бути, ну, шматчок. Ну, типу, в залежності від того, як, ну, Я погодился. Ну, вот это Шмат это кольки, 2, 3. Это вопрос в том, что на этой схеме. Ну, в классической схеме там было, ну как классической, которую я видел, там была схема таких треугольных отношений или как это, квадрат отношений. Ну, то есть там рисовалась, если вы помните, да, вот классику действительно, там рисовалась позиционная схема. То есть схема из нескольких позиций. тобто ти на один уровень абстракції вище, чим те, що зліва. Не важно, нет, это просто другой тип. Из сверху состоял. Это не важно. Главное, что их много. И тогда, как бы здесь организационно, это намек на то, что это организационная деятельность, а не продуктная. Вот и все. Другой тип деятельности. Так, а що тоді міняється, коли ми замість ось організаційної поміщаємо туди продуктову? Из этого меняется следующее. Я вам говорю, надо делать там то-то и то-то, например, там, телегу, козу там, и так далее. Да? А те, кто меня слушают, думают только о том, как бы наладить отношения. Они тут хороводы были. Я, например, с помощью мата или там каких-то резких выражений добиваюсь точности описания плана действий. Чтобы эта херня была вставлена в эту глюковину, а этой пиздюриной заколочена. Да? А мне говорят, ты, блин, неправильно выражаешься, ты невежливо себя ведешь. Ребята, какая мне в задницу разница, как я себя веду? Я говорю то, что надо сделать. А они слышат только то, как я себя веду и как к кому отношусь. Понимаешь? Ну, поки що так смутно. Как фанера над Парижем в результате. Тобто, як ви зараз описали, ну, з матом, це коли справа так само продуктовая форма, а коли так, типа, обходительно, это значит все организационно. Ну, это я огрубил, конечно, потому что организационные разные бывают, да, задачи. Но это другие задачи, не продуктные. Они не описываются впрямую схемой акта деятельности. Иногда они могут описываться промежуточно, и туда можно ставить оргтехническую систему. Да. Деятельность над деятельностью, например. Ну и так далее. Но мне важно сейчас, да, подчеркнуть, что здесь разные типы деятельности могут оказаться. И нам не важно, чтобы они были разные. Потому что здесь вот, да, это не важно совершенно. Потому что здесь это настолько фундаментальное различие. Я не могу заглянуть в башку Веденина. Веденин не может заглянуть в мою башку. Не помню, как это по-немецки называлось. Трагическая непредставленность. Я могу только предполагать, что у него в голове происходит примерно то же самое, что у меня. Вот мы разговариваем, а это непрозрачно совершенно. И здесь одна ситуация, а вот здесь другая ситуация. Что деятельностные, целевые функции, типы деятельности могут очень сильно различаться друг от друга. И люди как в разных мирах живут. Моя твоя не понимает, потому что как бы у нас настолько разные цели. Поэтому вот также разделен этот уровень на две не пересекающиеся части. Да. У меня вопрос. Ну, деятельность, может, понятно, что деятельность одного и второго может быть разная, но, в принципе, деятельность одного и второго может описываться одной и той же схемой. Ну, в смысле, я имею в виду, это вторая схема тоже описывает свою деятельность как актом деятельности. То есть, почему нам обязательно там нужно нарисовать вот подобную схему, как мы нарисовали? Ну, чтобы интереснее было. Ну, просто чтобы было, скажем, больше как бы наглядности И принципиальности. Да.
вверху мы не рисуем разницу. Там симметричная картинка, да? Почему? Ну потому что там вот эта вот как бы замкнутость, да, герметичность сознаний, Ну, вот, да, такие. они идентичны, да? И взаимонепроницаемы. При этом разные философы бились над этим очень по-разному. Ну, например, там, Лейбниц называл это монадами. А вот. Монады – это такие сущности, которые совершенно закрыты от всего мира, непроницаемы для него и друг для друга. Да? Вот это вот примерно наше сознание. Но будучи закрытыми между собой, закрыты друг для друга и так далее, они допускают взаимодействие через мыслекоммуникацию. Договариваться можно. Но это совершенно разные типы говорения. Что происходит вот здесь, когда мы говорим на уровне чистого мышления? Мы согласуем картинки нашего сознания. Согласуем картинки. Вот когда это рисовал Марк Мейерович, да, он говорил следующее. Вот есть человечек некий. Он стоит перед доской. Доска — это такой кульман, как бы, да? Он на нем что-то рисует. Он рисует, а в том же кабинете работает другой художник, дизайнер, конструктор, да, который рисует чего-то там на своем кульмане. И вот они делают разные части одного и того же проекта, например. Да? Ну, кто-то там бампер, а кто-то там, например, колеса там рисует для автомобиля. Да? И вот они не видят, что каждый из них рисует, но хотят согласовать. И они должны переговариваться. Переговариваться друг с другом, не имея возможности, ну как это усложнение такое метафорическое, не имея возможности посмотреть, что они рисуют. И они разговаривают. Соответственно, передают словами то, что у них на этих картинках. Да? Так и мы друг другу рассказываем, что у нас в сознании. Это вот эта вот штука, да? Но ведь совсем другое дело в мыследействовании. Мыследействование, если вы имеете, ну, например, начальник подчиненный. Что делает начальник? Он сначала передает свою картину мира. Ну, то есть, Николай, ты знаешь, что такое бетон? Догадываюсь. Ну, это смесь песка с цементом и плюс разведенная водой, да? Отлично. Мне надо вообще кубометр бетона. То есть мы договорились, что ты знаешь, что такое бетон. В этом смысле с чистым мышлением у нас Все хорошо. отлично. Вот. Теперь я тебе называю кубометр. Да? Бетон. Я могу еще марку бетона назвать, цемента там, и так далее. Да? И ты мне как бы приносишь готовый раствор, соответственно, да? Заливаешь там, и так далее. Мы решили эту проблему. Нормально, покоммуницировали, здесь согласовали, здесь сделал, в этом нужды нет. У нас здесь тогда и границы нет. Понимаешь, Иван? Почему не знаю? Ну, Потому что мы, согласовав вот это, за счет установления контакта, мы фактически договорились о целях, да? А поскольку этот слой у нас возник как место целей, да, то мы объединили здесь субъектов. Он стал одним. Цель у нас появилась одна. Кубометр бетона. Просто получается, в мыследействии у нас, мы как бы каждый нашел свое место на этой схеме. Там, кто он заказчик, к примеру, а этот исполнитель, там, и он должен... Ну и, да, и это тоже мы обсудили, конечно. Один Суть, занимается одна схема описывает общую деятельность. Один деятельностью, а второй как бы, ну, то есть один начальник, второй подначаленный. И если это признается, то нет нужды коммуницировать, ну, как работает как единая система деятельности. Да, то есть мы заняты тем, что мы вот как бы здесь тогда восстанавливаем, в каких схемах мы работаем.
Если мы восстановили, что здесь одинаковая схема, ну отлично как бы. Начальник подчиненный — это одно дело, учитель, ученик — другое дело. Это могут быть просто два партнера, два коллеги там, и так далее. Так вот, кажется, мы восстановили, что там одна и твоя схема. Договорились, что... Так а что это значит? Мы восстановили, что там одна и твоя схема. Это значит, что там в нижнем слое лежать... Ну, это можна сприйняти цю фразу, яку ви сказали, як те, що там унізе лежать схеми, які мають у уявленнях этой чуваки. Нереально делать их описывать с позиции, допустим, левого чувака, а у кожного там своя. Теперь вот смотри. До тех пор, пока эта схема на доске, да, лежит, то мы тогда говорим, что здесь лежат мысли действования. А схемы, они все равно лежат там. Но мы, обмениваясь коммуникацией по поводу схем, какие-то схемы начинаем реализовывать. Поэтому у нас появляется оргдеятельностный план, да? Когда схема становится схемой реализационной. И мы действуем так. Там важно не правильно зарисовать, правильно действовать. Если образ деяния подобный, значит, мы бы, эта схема подобная. Конечно, да. Конечно. Ну, вот про то, что там справа схема реализованная, к чему она там, я что-то не касаюсь. Нет, вот смотри, там мы нарисовали просто две разных схемы, чтобы показать, что там могут быть разные типы деятельности. И это составляет всякий раз проблему. Эту проблему всякий раз пытались обманом решить разные общества. Ну, что значит обман? А? Ну, выдавать одно за другое. Да. Ну, например, приходит Горбачев, да, и говорит, наше общество по одну сторону баррикад. Нахрена баррикады тогда, господа? Что мы все по одну сторону баррикад столпились. Или приходят коммунисты и говорят, у нас одна цель. Бадуна, блин, откуда вы взяли, что у нас одна цель? Цели разные могут быть. И как раз вот как бы в общем виде схема мыследеятельности предполагает, господа, не бывает одной цели ни у кого. Не бывает. Цели согласовываются. Причем согласовываются не дважды, всякий раз. Один раз они согласовываются в чистом мышлении, заполняется объектно-онтологическая доска. Второй раз они согласовываются, списывая схему для реализации из чистого мышления, по какой схеме мы работаем. Я начальник, ты дурак. Или ты начальник, я дурак. Хорошая схема. Так а чему это вообще проблема? То есть, что разные типы деятельности? Это не проблема, это просто данность такая. Если... Проблема в том, что цели. Люди действуют в соответствии с целями. И Поступают в разные типы деятельности, несовместимые схемы. После разные типы деятельности, разные схемы понятны. Что они несовмещаемые, як схемы, да. Але на что это впливає? Ну, что тут такого, не знаю. Договориться же надо. Ну, да, такая очень проблема договориться. Значит, у одного один тип деятельности, у другого другой. Другой. Ну, слева просто акт деятельности, а там справа деятельность на деятельность. Ну, отлично, но если вы не касаетесь друг друга, не вступаете в коммуникацию, живите себе порознь. Но проблема в том, что коли деятельности зовсім різні, то не виникає просто нагоду для розмови. Нет, наоборот, у тебя есть... Слушай, мы начали вводить схему с мыслью коммуникации. Коммуникация у нас уже дана. Мы продолжаем то, что говорили в прошлый раз. Ты тут с луны свалился, блин.
Это все одна схема, Леонид, как бы вот твои вопросы, они откуда берутся? Я Тобто не- ми ввели схему. Я розумію, що це одна схема, розумію, що у нас, і можу наводити, що будуть видно ще. Ну, питання к конкретному тезису. То есть, что вот есть некая проблематика, вот именно то, что у слоя мыследейности справа и слева разные типы деятельности. И я не могу уловить всю эту проблемность. Там есть Чего это проблемность? ну, вот Это схема, особенность Нет схемы. проблемы здесь. Вот смотри, Схема так, ну как это, декларирует. Она так задает, что тут разные типы деятельности. Сверху есть типа, ну, не проблема, а тяжкость того, что ты не можешь в башку іншому заглянуть. Там понятная проблема. Так, а на нижнем уровне Владимир кажет, что есть проблема того, что это разные типы деятельности. И они сами по себе изначально не могут, ну, как бы не согласованы. Пока ты не разберешься, что они разные, не соотнесешь и так далее. Они как-то не очевидны, ну, там нет очевидной одинаковости. Так, Они автоматически не стыкуются, вот, наверное, так. а коли нема стыковки, значит, и согласованности, значит, как бы нема один метр. Ну, там, Ну, не значит, это как Ну, бы... это значит вообще, блин, но люди не существуют друг для друга. Если нет согласованности, это значит, что нужно вести работу с этим. Вот и все. Так я просто... Вот, Ты про что спрашиваешь? для чего эта схема нужна? Объясни, про что ты спрашиваешь и откуда. Потому что... Я пытаюсь... Ну, Да, я могу тебе пояснить. нет, я откажусь на питание. Я пытаю... Ну, каплепи, разумеете, как бы, к чему она может прилагаться. И, Что именно? Схема. Ко Ко всему. всему. Это мир, весь Вот, описан вот, этой вот, схемой. Да, да. Ну. І якого кшталту, там, допустим, проблеми вона може допомагати вирішати? Это схема. Любые. Любые. Так, вот. И как у меня гештальт завершился, я хочу конкретно, вот, ну... Это означает только то, что люди включены В разные виды системы деятельности. деятельности, в разные типы деятельности. Вот, я не знаю, один, допустим, Кто может я не знаю, Ну ось глядіть, ти займаєшся толокою, Євген. От я займаюся іншими справами, які у нас з тобою різне розуміння, розуміння, ось схематично наше, ми можемо писати по різним схемам нашу діяльність. Але у нас є там нагода нечто, яку справу зробити разом. І нам, во-первых, треба ось попасть в этот слой мысли коммуникации, зрозуміти схему кожного мыследействия. Коли ми не розуміємо слой мыследействия і мети один одного, ми вряд ли можемо нечто разом робити. А коли у нас є нагода на это, ну, ми повинні не... Вот, Николай, я могу рассказать много чего про это. Я не понимаю, чего хочет Что люди. да. Ну, То есть вопрос стоит в том, в статусе этой схемы. Да? ну, Эта схема описывает мир нет. и предписывает работу с миром. В этом смысле любую ситуацию ты можешь разложить по этой схеме. И она сделана так, чтобы ты мог это сделать. Ну, да, так, а вот разложить, да. А я уже хочу не про такое разложение, анализ ситуации такой, а уже використання. Вот давай клади туда Есть ситуацию даже и выкрысовывай. А ты пытаешься спросить абстрактно про какую-то хрень. Ну, Ты как бы, если ты схему принимаешь и хочешь попробовать с ней работать, то попробуй поработать. А работая, ты начинаешь водить пальчиком и совершать действия по схеме. ну, допустим. Допустим. ну, давай. Ну вот, не знаю, вот у Коли есть некая своя, как бы, там, деятельность, у меня своя. Ну, Вот это Ну, и так- что? так и что? Так и у нас принципово разные, несводимые и не согласованные. ну, мы не знаем, чтобы не общались. Ну, допустим, да, и что? І вообще, ну, сенс використання цієї схеми виникає тільки тоді, коли нам треба перевірити з Колі домовитися. Сенс використания этой схемы может быть разобраться, почему вы, дебилы, друг друга не понимаете. Разобраться, чем ты занимаешься сейчас, например, в этой ситуации. Вот мы Нет, находимся... подождите, вот если нет у вас коммуникации, То что? Да. то зачем, при чем тут Схема, эта схема да. вообще? Нет. Если между вами ничего нет.
Вот если мы с тобой делали что-то дело, и нас... Нет, так коммуникация может быть, и согласованности не быть. Вот я не разумею, что тогда- согласованность Да. деятельности. И чем может быть согласованность Ну деятельности? только это самое, не торопись. Ты торопишься, да. Сначала это пойми абстрактное. схему. Разберись со схемой. Дело вот в чем. Значит, Что тебе понятно со схемой? Вот. Делай. вот эта схема, если она вот так вот изложена, как бы, да, вот таким образом приведена, она сразу позволяет относиться как к вранью ко многим идеологическим полаганиям. Ну, например, когда нам, я уже сказал, да, коммунисты врали нам всю жизнь, 80 лет, что у нас одна цель. Это вранье. Понимаете, причем как бы вранье намеренное, головотяпское и так далее. То есть они стирают эту разницу. Все сводят к одному. Националисты вшивые с Поздняком во главе. Когда они говорят, белорусы вот то, белорусы сё. Подождите, блин. Белорусы разные. И думают по-разному, и цели у них разные. Ну, можно же даже не до Поздняка, а до наших этих самых встреч, например, этих НГОшных. Ну, конечно. Ты же считаешь, что у нас одна цель? Феминизм. О ценности занимается. договориться только, а цель у нас очевидно одна. Но это не так. Мир устроен таким образом, что в коммуникацию вступают люди, придерживающиеся разных типов деятельности. Если их Разные нет, картины мира. и разных картин мира, если это не свести вместе, не договориться, если не обеспечить вот эту стрелочку, то между людьми возникают такие барьеры, между каждым и каждым, что впору вслед за Сартром закричать: другие — это ад. Вот у нас получается фундаментальная стена. Раз. Фундаментальные стены. Эти стены непроницаемы. С этими стенами можно переходить. Везде надо переходить. И вот мы когда понимаем, что вот теперь эти вещи надо преодолевать. И преодолению этого всего способствуют такие какие-то вот штучки. Рефлексия. А мы это решили лежать у мыследельности, потому что это мыследельность, правильно? Ну да, обычно да. А чувство мышления там обучение какие такие установки? Это картина мира. Мышление — это в данном случае это картина мира. Это называется как? Внимание. Вот эти вот фигурки служебные, то есть вот схема мыследеятельности состоит из двух половинок, да, 3 уровней и, соответственно, расстроенных двух позиций. Ну, 6 главных позиций. Да? Это как место просто, тут место для позиций. Соответственно, в чистом виде позициями являются только то, что здесь находится, в слое мыследействия. Это коммуникативные квазипозиции, это квазипозиции познавательные или чистое мышление. Вот эти штучки означают функции, отдельные интеллектуальные функции или процессы, рефлексия и понимание. Их можно нарисовать везде, через каждую эту самую хрень. Да? Через каждую границу нужны вот эти вот переходы, которые осуществляются за счет понимания и рефлексии. И тогда каждая из этих стрелочек порождает задачу, и вот эта стрелочка, соответственно, порождает задачу, которая встает перед нами, когда мы переводим эту схему из статуса онтологической схемы в организационно-деятельностный статус.
если мы вначале там говорили про что вот эта схема объектно-онтологическая, деятельностная, ну, может быть, превратится в основании этой схемы, то ценности, ну, прагматическая доска, она остается за скобками этой схемы. То есть сюда вообще никуда не... Нет, она не остается за скобками этой схемы, она связывает. Связывает, например, табло сознания, которое обозначено здесь, да, и здесь. Это разные табло сознания. Здесь это скорее объектно-онтологическая схема, доска познания там и так далее. Да? Здесь организационно-деятельностная. То есть здесь план действий, а здесь план описания, модус вивенди и модус операнди. Да? А прагматика связывает между собой эти вещи и является основанием для понимания и установления отношений, для налаживания вот этой стрелочки. Это мы делаем через прагматику. Ну, схема, на схеме она вот, не вписать ее. Ну, то есть, Ну, вот специального если- места нету, да. Специально не описать, да. Можно на схеме вот, мысли коммуникации вместо субъекта в позицию. Вместо субъекта. Вместо субъекта. Ну, позицию. Нет. только Позиция у нас, позиция. Позиция внизу может быть. Это категория деятельностная, мыследействования. Хорошо. Значит, не В чистом попадает. виде позиция как категория, они здесь. Здесь мы рисуем морковку. Говорят, что человек как бы отслаивается от чистого мышления, возвращается в коммуникативную ситуацию, отслаивается от своей деятельности, потому что он сейчас разговаривает, а не действует, да? Не делает продукты. И это коммуникативная позиция. То есть каждый раз приходится приговаривать вот эти штуки на схеме мыследеятельности. Но когда мы говорим про мышление, используя схему мыследеятельности, мы имеем в виду все вот это. Мышление – это все вот это. Не, ну, я понимаю. Да? Поэтому, ковыряясь в носу, доставая козулю в акте деятельности, да, акте действия, мы мыслим. Если мы при этом разговариваем с кем-нибудь. Ну, еще разговариваем при этом. Там и так далее. Да? Мышление, вот оно здесь. Вот оно все здесь. Любое отрицание одного из слоев ведет к редукции мышления. Вот головотяпские философы, да, они вроде разговаривают, но вот так вот, игнорируя вот это вот. Да. А идеологи, манипуляторы, соответственно, они игнорируют вот эту часть. Взывая нас, что мы же друг друга понимаем, мы же люди вменяемые, у нас одни цели, мы один это самое, как бы, с одной стороны баррикады и так далее. Когда я предлагаю, говорю, мы один народ, да? Мы один народ, то что это означает? Это означает, что мы должны покласть эту идею, что белорусы – это нация. Мне говорят, да посмотри ты, блин, это какой же один народ, вот эти же, блин, эти самые, русскомирные. Ша, ребята. Это идея чистого мышления, мы один народ. И нужно приложить очень много усилий для того, чтобы перевести это в деятельностный план. Нужно поставить мента и демонстранта, да, и долго-долго вести с ними диалог, с каждым по отдельности и организовывать между ними, чтобы они осознали, что белорус бьет белоруса. Ну и тогда как бы рука уже не так поднимается, не так больно бьет. А если он бьет врага и не думает про то, что мы один народ, то рука действует совершенно иначе. Я не констатирую, что мы один народ уже реализованная штука. Тогда мы один народ из плана онтологического надо привести к целям, да? К целям, но как через прагматику приходится идти и обсуждать ценности. Ну, например, вообще народ, мы один, это что такое? Белорусы, да?
Она говорит, а как же это самое? Понимаешь, вот пролетарии всех стран, соединяйтесь и бей буржуев всех стран. Поэтому мы не один народ. То есть нам не ценно то, что мы один народ, даже если я им расскажу, что мы один народ. И они даже это примут у себя, да? На уровне ценностей может оказаться, что у них классовое родство, классовые эти самые штуки могут оказаться ценнее, например, национальных. Ну и так далее, и так далее. Да? Поэтому вот эти вот все гуманитарные технологии и работают вот в этом месте. Минуточку. А как ценности могут стать предметом коммуникации, если их на схеме нет? Как вы это делаете? Через кульбит вот этот трансцендентальный. То есть я сначала описываю мир. Мир, он как бы нравственный, этический, аксиологический. Вот так есть так, как есть. Да? Вот так оно устроено. Потом в этом мире я назначаю цель. Я говорю, вот этого надо побить, а этого надо похвалить, например. Там, или еще что-нибудь такое. Да? Это я вот все могу рассказать. Но я же понимаю, что поймут меня не так. И только тогда, когда начинается обратная связь. Меня спрашивают, а почему? И тут я начинаю как бы рассказывать, какая связь между тем, как устроен мир, и теми целями, которые я себе ставлю. И вот эта связь пролетает через аксиологию, то есть через ценности. Мир устроен вот таким-то структурным образом. Говорим мы и договорились. Но дальше там как бы действует чистая логика. Из логики цели не выводятся. Подождите. Вот вы так говорите, да, и даже устраиваете связь между как устроен и целями, а что слышит другой? То есть, то есть что происходит в этой такой ценностной коммуникации? Ну, например, я тут рассказываю, что, ребята, забудьте про то, что мир – это природа. В природе ведь нет ценностей. В природе все одинаково. Ну, и в природе все, конечно, нету целей, и целей там нету. Просто, ценности, на мой взгляд, это как, скажем, это некий способ работы с целями. Если так. Это твое? Да. А можно я его... Почему? Ну, слушай, это же интересно, вот как, какой прочности эти сволочи буржуйские делают айпады, а? Ну, давайте проверим его на прочность. Ну, и для полноты картины еще раз попробуем это об голову Клишевича сделать. И прочность проверим и того, и другого. Что-то он не хочет. А чего не хочет? Может, он тебя жалеет? Ладно, Иван, не будем об Клишевиче, давай все-таки об стол. Тоже не стоит. А почему? Это ж мое, мне оно еще ценно. Отлично. Тогда расскажи мне, откуда вытекает то, что ты возражаешь на мое предложение. Вы натыкаетесь на мои ценности. О, а где ценность? Ваши у вас, мои у меня. О, смотри. Но их нету в самом объекте. Нету, так я же не про это. То есть... Объекты мы описываем здесь. Объект... А значит, ценности там не можем нарисовать. Я-то как раз понимаю, вы на предыдущем шаге сказали, что в этой схеме ценности не нарисуешь. Они как бы поза схемы лежат. Но не поза схемой. Они задают как бы единство схемы. Да? Они позволяют вообще нам вступать в коммуникацию. Потому что, если бы это не была ценной для тебя штукой, да, сломал ее. Вот мы идем по полю, например, да, я вырываю травинку или веточку сорвал и сломал, да, и ты как разговаривал со мной, так и разговариваешь. И тебя это не трогает, ты меня не осуждаешь, не вступаешь в коммуникацию по этому поводу. Понимаешь, это не ценно для тебя. Приходит строитель с бульдозером и ломает 50 деревьев, потому что тут надо строить дом.
Все говорят, конечно, дом надо строить, деревья ломают и так далее. Вдруг появляется кто-то и возражает. На каком основании он возражает? Может, он не знает, что такое дерево? Может, он не знает, что такое дом? Знает. Он возражает вот здесь. В этом смысле ценности, да, это то, что задает вот мясо, или не знаю, вообще возможность движения, возможность коммуникации. Необходимость коммуникации. Если бы у нас не было ценностей, мы бы вообще не вступали в коммуникацию друг с Богом. Меня тут что волнует. Вот я был в среду на дискуссии по образованию. Там был Браточкин, был там какая-то Ольга, что-то там европейского там. Вот. Шпарага. Не Шпарага, Экспертиза коммуникации. нет. Ну, неважно, то есть как бы. Служинская? Ты вряд ли. То есть я могу посмотреть, если. Ну ладно. То есть они там просто ну, как бы сказали вот, ну, как-то про современное образование. Они по сути воспроизвели вот эти вот 3 доски. Они говорили, мы должны там знаниям, мы должны учить там навыкам там что делать, и мы должны внутрь образования втягивать ценности. Мы должны обсуждать ценности ну, в рамках образовательного процесса. Втягивать. Ну, вот, сказали, там как бы много времени, ну, скажем так, на какие-то понимания этого не было. Ну вот мне, ну, как это интересно, что можно делать с ценностями, и даже если их обсуждать, ну, вот вы показали такую, ну, провокационную, то есть как бы наехать так, чтобы кто-то, ну, запищал, да, но я вижу в этом только столкновение ценностей и ничего больше. И Нет, так вот смотри, ты же ну, при столкновении ценностей у тебя может либо появляться, либо не появляться рефлексия и понимание. знаете, вот недавно один московский Собственно, это и есть обсуждение Долдон, ценностей. по фамилии Кузнецов, не помню, как его там звать, да, кинул в Facebook реплику. И он говорит, столько-то сотен раз в «Капитале Маркса» встречается слово «верт», который в русских переводах передается словом «стоимость». А вот в немецком языке слово «верт» означает «ценность». И Маркс пользуется словом «верт», а не «анверт» там, или еще какие-то слова, которые означают и по-немецки «стоимость». Маркс оперирует в «Капитале» словом «ценность», делая его универсальным, в том числе и для слова «стоимость». Поэтому, если в русском языке, в русском переводе Маркса, каждое употребление слова «верт» Марксом переводится словом «стоимость», это неправильно. Маркс использует слово «верт» и в качестве стоимости, и в качестве ценности. И рассуждает он про эти вещи. И тогда он выводит природу социального, да, или жизни человеческой из обменных процедур. Люди меняются ценностью. Собственно, мы как бы вот иногда, понимаешь, ценности абсолютизируются. А ценностей нет, у них нет онтологического статуса. Поэтому неокантианцы в XIX веке специально для ценностей выделили целую дисциплину философскую, аксиологию, а не онтологию. Ценности не имеют объективного статуса. Ценности существуют только в обмене. Понимаешь? А тогда коммуникация, и, собственно, Хабермас, например, на этом, как бы тоже, вот они же, вся франкфуртская школа, они неомарксисты. И они с этим очень хорошо разбирались и понимали эти вещи. Ценности существуют только в обмене. Только тогда, когда я покушаюсь на эту штуку, да, у нас возникает коммуникация. Коммуникация возникла, и тут же вещь обрела ценность. Если нету обмена ценностями, чем-то, любой херней,
нету ценностей. Как для обезьян. И пища, да, ценность. Но вот когда их учат денежным операциям или обменять там какой-то значок там, на банан, да? Значок приобретает ценность. Тогда его можно хранить. Бумажки денежные там и так далее. Ну, эта часть понятна, но вот, скажем, вот эта схема, вы ее, говорите, используете там для всего, по сути. Да. И вот в том числе для взаимодействия с другими субъектами, с различными, Да. теми же зелеными, там, не знаю, вот. И вот вошли во взаимодействие и вот в ходе там каких-то обменных отношений выяснили, что у них есть определенные ценности. Ну вот этот факт. Нет, подожди, вот что значит выяснил? Ну, они вот проявили, сказали, вот для нас эти 50 деревьев ценны. Да. То есть, как это сохранить? Ну, то есть, как эту, Денежная информация заховывается. то есть, с помощью какой схемы это можно было бы сохранять, и при этом, чтобы и у нас осталось, и у них осталось, и... Чтобы осталось? То есть для Знание взаимодействия- о ценностях Да. их, ты из коммуникации изменяешь свою картину мира, например. В своей картине мира возникают там дополнительные элементы. Ну, давай начнем со следующего, да? Значит, церковь, католическая община, хочет строить храм. Они пришли, разработали там проект, вступили в коммуникацию с государством, между прочим, да? Договорились, есть специальное разрешение, им сказали, мы хотим получить. Они начали действовать. И в этом месте они наткнулись на стенку, из-за которой им говорят, деревья ценны. Те говорят, позвольте. Да? Но тут они вступают в коммуникацию, ведь мы говорили, вот эта вот схема описывает минимальный мир, да? 2. Тут было государство у них визави, а тут вдруг экологи появились. Экологи появились как другой субъект вместе с предъявленной ценностью. До этого у них в картине мира не было никаких экологов. И государство с определенными представлениями. Да? Появились экологи, они расширяют свою картину мира. Экологи, которые описаны с определенной системой ценностей. И, возможно, им придется поменять В деятельность. чистом мышлении Да. в этом месте хранятся, как с такой Знания пометочкой. о мире, да. Знания, У экологов вот такая ценность. У государства ценность парада. Например, или еще что-нибудь. Но это как бы не сама ценность, а знание о ценности. Это немножко другое. Я как раз, и по знанию. И вот когда ты вводил схему, помнишь, я к тебе как-то спрашиваю, Иван, а у тебя память есть? А как ты ее пользуешься? Да? И память размещает материальные вкрапления. Сюда, кругом. Да? Это какие ценности. Вот памяти здесь тоже нет как таковой. Да? Но память это то, что позволяет вообще нам существовать, сохраняя идентичность там, и так далее, и так далее. Да? Позволяя помнить, где что происходит. Мы, разговаривая с государством, как католики, да, вообще в меньшей степени нас интересовали феминисты, гомосексуалисты, экологи там, и так далее. Да? Начали деятельность уже, договорившись с этим субъектом, вдруг откуда ни возьмись, появляются в деятельности, появляются нестыковки. Вернулись назад к чистому мышлению, поразмышляли, сказали, мы не все учили, надо поговорить с этими. Нахрена с ними говорить? Согласитесь, зачем католикам вот эти бестолочи экологические? Их лучше стереть, понимаешь? Не заметить. У них же картина мира устоявшаяся, в ней для согласования строительства костела нет никаких экологов. Тогда прихожу я и говорю,
Юля, поменяйте картину мира. Она говорит, что тут картина мира? Нам костюм строить надо, блин. А ты какую-то херню несешь. Я говорю, ну блин, я-то несу херню про это. А вот с этим вы что будете делать? Это не я придумал вам, блин, новую картину мира. А вы, как бы столкнувшись с этим, думаете, что вы можете уйти от проблемы, просто не считаясь с экологами. А что значит не считаясь? А это значит, вступая в коммуникацию. И ксенс бегает, блин, от экологов. А экологи, в свою очередь, тоже как бы привыкли буянить. И они точно так же, вот уже здесь берем не католиков, а экологов, да? Они привыкли к одного типа коммуникации. Прийти и протестовать. Почему? Ну, потому что у них всегда визави тоже государство злобное. А тут как бы католики. Какие католики? Какие католики? Нет, блин, Бекишу в голову не приходит. Ребята, какая нам разница? Кто рубит деревья? Все, кто рубит деревья, злыдни, это самое, плохие люди и так далее. Да? Он говорит, подожди, тут представители гражданского общества. Блин, отстаньте, блин, не буду я с этим считаться. Ярослав, внеси, пожалуйста, коррективы в свою картину мира. Нет. Я им дальше пишу, что я вообще отреагировал на это даже не публично, в своем фейсбуке простой штукой. Наткнулись друг на друга два эгоизма. Да? Все, обиделись и те, и другие. И никто из них не хочет работать с онтологическими представлениями. Вот, а я работаю так вот. При этом мне не важно, срубят деревья, убьют католиков. Тоже мне говорят, первый раз, что ли, католиков убивать. Каждый убитый католик становится святым. Поэтому надо способствовать.